Храп– это патология? Храп – это признак сужения дыхательных путей и биения друг от друга стеночек. Храп может быть в принципе неосложненным, то есть когда дыхательные пути еще открыты, а тут просто небо бьется. Да, вот, собственно говоря, это уже неприятный звуковой феномен, это уже признак сужения дыхательных путей, но еще нет проблем с насыщением крови кислородом, нет нарушения структуры сна. То есть, в общем-то, это не несет каких-то серьезных рисков для самого человека. Может быть, только для ушей окружающих. Да. А вот если дыхательные пути спадаются полностью, то есть когда человек храпит, такой пауза. И все, и дыхание, да, остановилось. Да, 10, 15, 20 секунд, минута, человек может не дышать. Пока мозг спит, он не чувствует, дышит человек или нет, он посылает дыхательные импульсы. Со стороны это так выглядит. Попытки дышать. Потом в итоге падает насыщение крови кислородом. Это вызывает стрессовую реакцию. Информация доходит до мозга, подбуживает его. Мозг подает сигнал дыхательным путям открыться. В этот момент человек громко всхрапывает. Но как только он надышался и увидел мозг, что все нормально и заснул, дыхательные пути уже и опять спались. И вот эти остановки дыхания могут быть 30, 40, 50, 60 раз в час. То есть человек может 8 часов спать, иметь 500-600 остановок за ночь и 4-5 часов суммарно вообще не дышать. С тяжелейшим недостатком кислорода. Ну и я, может быть, скажу зрителям, кстати, вот нас сейчас 116 человек смотрят, значит, как минимум 5 человек имеют апноэ сна. Симптомы такие: это громкий прерывистый храп, это указание на остановки дыхания во сне, это поверхностный, беспокойный, неосвежающий сон, ночная потливость, преимущественно голова, шея потеют, учащенное ночное мочеиспускание 3-4 раза за ночь практически полным мочевым пузырем, ночная и утренняя артериальная гипертония с преимущественно повышением нижнего артериального давления и головные боли. А с утра усталость, разбитость и тяжелая дневная сонливость. Вот это симптомы синдрома обструктивного апноэ сна. Если у вас такие симптомы, а тем более у вас избыточная масса тела или какие-то большие миндалины, вот это бегом к сомнологу. Потому что от этого можно не просто качество жизни ухудшить, от этого можно умереть. К сожалению, увеличивается частота рисков инсультов, инфарктов, нарушений ритма сердца, гипертонии, атеросклероза и смерти. Так что это серьезная проблема.